обсуждение два. два момента либо остается одна группа которую мы все сейчас согласуем, либо мы все остаемся вместе поэтому прошу каждому высказать свое мнение Группа переговорщиков остается, первое мнение. Значит, сегодня надо договориться с Кличко. Лучше, если ну, это будет совместно. наши еще и Кличко. Он хочет, чтобы была группа переговорщиков. Все собаки и все А потом расскажите, вы понимаете, в чем, чем дело. Здесь еще э, должен играть такой момент. На каком поле э, мы сейчас находимся? И ну, я думаю, что авторитет и прочее, прочее, будут ли играть свой, как говорится, момент и различные там Вызывайте, манипуляции возможны. Поэтому лучше всего, когда большая часть нас останется. будет Гораздо старый. более <связь> продуктивно. Ну, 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 я хочу это снова рассказать, не знаю, мне или нет, что, может меня поправить. Я сделаю так, я когда с тобой разговаривали, чтобы не было на самом деле балаганов, действительно всегда, чтобы вы не было нигде ничего, так как мы разговаривали, вместе туда были все полностью, давайте сделаем так. Те, которые каталковые, юридические основа лица, действительно, да, пускай не останутся, а все остальные, как раз, будем разговаривать, так. У кого еще? Стоп, Игорь! Сейчас! Стоп! Ваня! Потом вы! Пожалуйста, Ваня. Я имею большую надежду, что все-таки то, что сказал, Ваня, что здесь все как-то подкованы в этом вопросе, да? По поводу группы. Все-таки, если большая часть, как сказал должна остаться, то либо остаемся все, либо остается а группа. Но у меня предложение такое. Если все-таки мы решаем, что мы остаемся все, то переговоры ведут без права ни фраз, ни высказываний ни выпивать. Только те, кто выслушал. Это очень маленькая группа. Все. Кто слышал? Да, Теперь, пожалуйста. Я... Да, слушаю, Потом же. Я... Давай, Женя Женя. Да, я хочу дополнить. Вот единственное, что, что все... вот Сейчас мы определяемся, кто говорит. Все остальные сидят и молчат, и не звук вообще. Да. Какого да. А смысл тогда... Даже... Пожалуйста... пожалуйста. смысл А смысл всем. Да, отречься всем. Смисл двох узнавайсь, як мінімум. Якщо ми їм довіряємо, ми нам передадуть. Но Но якщо ви йому, йому довіряє, ну я, не довіряєте, то чого ви нас з ним не буде прийшли? Стоп. Я йому змушую не довести. Стоп, не я вам діло замечаю. Нікаких дискусій. Якщо вам є щось сказати, вас услухати. Давайте ми зрозуміємо три речі. Якщо ми щось хочемо зробити разом, то ви, принаймні ви, бо я прийшов сюди, ви вже тут. Було готові навіть мені дати Ви маєте довіряти якомусь певному своєму лідеру. Якщо це є пан Дмитро, слава Богу, хай би пройшлися перемовини пана Дмитра і мене. У вашій присутності чи без мене немає, е, немає ніякої різниці. Є тільки одне і дуже головне розуміння. Чи ви зможете втриматися, щоб бути справжніми дипломатами від українського народу, від громади міста Києва, щоб не перервати ту, можливо, дуже дуже дуже, дуже специфічну все ж таки. Дозвольте, Дозвольте. я, я пропоную одну просту річність, може з'явитися. Те, що потрібно залишатися усім, це очевидь, а те, що потрібно навчатися комусь одному, максимум два-три, це теж очевидно. Та більшість, яка буде мовчати, це буде той тиск. который и, и потребуем зараз, самый зараз при, при, принять решение э, э, на ключки. А если мы а их на Огинте залишем? Зразумело. Зразумело. Каким больше Послушайте ребята. Вам кличку? имеет э, такое специфическое, он же волевой сильный, что забывайте, что он боксер, и все равно в мозгах он боксер. И взгляд у него такой, и все. Я, я для чего это говорю? он может выражаться не так, как мы хотим слышать. И я точно знаю, что сидящие здесь рядом могут ему противостоять голосно. Поэтому договариваемся. Говорят те, только, которые, которым сейчас определим голос. А все молча, можете закрыть ладошками, все должны закрыть рот. Будет возможность, Женя, Женя Белоноша, мы ему сказали, что он э, так и остаешься вести модератора, э, э, модератор, да. а вот, покормить ну, там а все. Вот. Поэтому я вас уже прошу. Будет возможность задать вопрос, а он а будет возможность. Обязательно, мы не будем же вечно говорить только мы. Будет возможность задать вопрос. Женя, ты задайте зададите спокойно вопрос, ответ получите, и все, я вас тоже прошу. Еще для... Маленькая такое такая, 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 такая. Кто хочет сказать, поднимите руку. Все. А Женя будет регулировать. Остаемся все два человека, три человека да. докладывать, потом по руке Женя модель.